В ведении управы номер 1 администрации города Сухум дома, расположенные от улицы Чочева до Килосурского моста, а также несколько домов СФТИ. Жильцы все коммунальные услуги, кроме электричества, оплачивают в управе: квартплату, плату за воду, мусор, лифт и содержание внутренних сетей. У нас стоит банкомат. Сегодня лицевой счет открываешь в компьютере, он автоматически пишет, сколько ты должен заплатить и тому подобное. Все оно автоматически переходит, инкассацию делают каждый день. Амробанк забирает все эти деньги, а потом они поступают на наш спецсчет. И за счет этих денег мы устраняем проблему. По сообщению начальника управы номер 1 Зураба Кубахи, всего 40-45% жителей, чьи дома и квартиры в их ведении, регулярно оплачивают коммунальные услуги, при том, что тарифы небольшие. С одного человека за воду 40 рублей в месяц, с одного человека за мусор 27 рублей с человека, а за площадь мы, если она выкупленная квартира, рубль 60 за квадратный метр. В месяц, да. А если не выкупленная, если она коммунальная, ордер у него находится 2 рубля 23 копейки. Кто-то платит, а кто-то не платит. Понимаете, как? А заявление подают, и когда я список смотрю, который платил и не платил, из-за этих людей мы можем эту работу не выполнить. Это однозначно. Потому что в секционном доме проблем бывает очень много. То щит сгорит, то что-нибудь такое. Ну, проблему мы так решаем. Некоторые люди с пониманием относятся, а некоторые вообще не хотят опять. Как будто он, собственно, там в деревне живет и тому подобное, вот так себя ведет. Управа решает многие вопросы благоустройства многоэтажек за счет платежей, собираемых за коммунальные услуги. Но так как собираемость низкая, часто оперативно отреагировать на волнующие жителей проблемы нет возможности. Как отмечает Зураб Кубахи, на злостных неплательщиков они собираются подавать в суд. К слову, такой прецедент уже есть. В управе номер 2 уже было несколько случаев, когда на неплательщиков подавали в суд и выигрывали дело. Мы подавали пару дел в суд, как говорится, выигрывали. И как бы поэтапно заставляем оплачивать. Суд их обязал, да? Суд их обязал поэтапно оплачивать свои долги. Когда сюда люди приходят, мы тоже не говорим сразу, вот у тебя там 30 тысяч долги, ты его сразу оплати. Мы такое тоже не делаем. Стараемся объяснить, чтобы поэтапно, потихоньку закрывали свои долги, потому что все равно подойдет то время, когда им надо будет все долги свои погасить. То есть я сейчас, если мне оплачивает один дом 100%, я ему помогаю. Я не могу их деньги перенаправить в тот дом, который мне не оплачивает. Потому что я не могу сказать, что я ваши деньги перенаправил. В ведении управы номер 2 дома, расположенные от улицы Чочева до улицы Двар. Ситуация с оплатой за коммунальные услуги здесь аналогичная. Исправно оплачивают счета порядка 40% жильцов. 60%, к сожалению, очень слабо оплачивается и платят те, кто раньше платили, то есть пенсионеры, льготники и такие люди в основном оплачивают. В среднем в столице оплата населением всех видов коммунальных услуг составляет 20%, и это очень низкий показатель. Надо подчеркнуть, что тарифы не менялись с 2013 года. Столичная администрация направила пакет документов в городское собрание для пересмотра текущих тарифов. Мы, в общем, были совместно со всеми коммунальными службами и профильными организациями, разработан новые тарифные сетки для всех видов услуг практически. Сразу забегая вперед, скажу, что это очень незначительное повышение. Там буквально скажем, по воде это было 4 рубля, будет 5 рублей. То есть на 1 рубль всего лишь повышаем. Большая нагрузка, конечно, ляжет на коммерческие организации, потому что они больше извлекают доход. Чтобы снять социальную нагрузку с населения, поэтому предполагается незначительное увеличение. Все эти предложения мы выносим на утверждение в городское собрание и вообще планируем, как это в принципе во всем мире заведено, пересматривать эти тарифы ежегодно, потому что инфляция, подорожание ресурсов, ГСМ, электроэнергии, все это сказывается, естественно, на обслуживающие работы, и, соответственно, тарифы они также должны постоянно, ежегодно пересматриваться. Обязать злостных неплательщиков выплатить долги администрация города не может ввиду отсутствия нормативно-правовой базы. В связи с этим она подготовила и направила в парламент республики свои предложения по внесению поправок в жилищный кодекс. Насколько я знаю, в парламенте рассматривается вопрос о принятии нового жилищного кодекса Республики Абхазия. Администрация подготовила
значит, тоже определенные свои предложения. Это целый пул таких вот нормативных актов, которые хотелось бы, чтобы они были рассмотрены депутатским корпусом. Ну, это необходимо сделать, потому что на самом деле рычагов воздействия каких-то санкционных вещей для того, чтобы человека обязать платить, администрация не располагает такими. Все мы хотим иметь комфортные условия: наличие воды, света, пустых мусорных контейнеров, чистоты и порядка в подъездах и на улицах города. Но как часто горожане задумываются о своем вкладе в общий дом? Ведь сотрудники коммунальных служб в любую погоду и при любых условиях трудятся, чтобы в наших жилищах были тепло, свет и чистота. А от нас требуется лишь одно – своевременно оплатить счета. Алика Трапш, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение.